Вот, боятся, потому что каждый знает, начнет это делать. Все, политически потеряет сразу рейтинги. Я начинал с 13, закончил 3. И я это все прекрасно понимал. Сколько можно двигать? Мы с вами смеялись над поляками. Кто ездил туда, продавал, утюги там и так далее. Смеялись, да? Сегодня поляки над нами смеются. Бальцерович был самым непопулярным политиком. Все кричали, сегодня самый популярный бывший политик в стране. Потому что сделали тяжелую работу, но сделали честно. И сегодня заработная плата в три раза выше средняя, пенсия в три раза выше, а цены ниже, чем у нас. И реально мы понимаем, что в течение 23 лет э, много кто не получил, например, те же самые милиционеры, э, военные квартиры, а в данный момент это как минимум 4 миллиона народа, которые может убежать, э, например, э, в те мирные районы или регионы нашей страны. Это, Александр, полнейший хаос. Александр, да, у нас, я скажу, у нас надвигается гуманитарная катастрофа. У нас там 7 миллионов человек живет. Страшно представить, что будет зимой. Если мы любой ценой не решим вопрос за лето, чтобы хотя бы сентябрь-октябрь вкинуть все возможности, а Европа даст дополнительные средства, чтобы подремонтировать отопление, воду и так далее, у нас будет просто гуманитарная катастрофа. Силой. Они не смогли 600 тысяч угомонить. При том, что большинство в Северной Ирландии голосовало за Англию, и большинство там было за них. Дали сумасшедшие полномочия, дали, вплоть до того, что какой-то мини-парламент там и так далее. Не дали только внешней политике, не дали обороны им и э, что-то еще. Все остальное сказали, вот сколько хотите полномочий, сколько берите, жрите их, что называется. Но все остались в составе Англии. Вот о чем надо думать. Определенно вообще просто политиков, так как я вот бывает смотрю телевизор, и некоторые люди ну, несут такую ахинею и этим сталкивают народ. Смотрите, я еще раз хочу вернуться к вопросу. Вот сейчас тяжелая ситуация, тяжелая. Но я хочу, чтобы хоть чуть-чуть оптимизма у вас добавилось после нашей встречи. Вспомните. Я сейчас Езжу, потому что вот эти разговоры нам нужны. Власть не должна прятаться в такой ситуации. Выборы закончились. Я не, не удовлетворен тем результатом, который я получил, хотя здесь у вас все, слава богу. Но я не собираюсь останавливаться. Я не собираюсь опускать руки в этой ситуации. Нам надо всем объединяться и работать. Там вдоль профіля якоїсь політики ви розказуєте про зміни, про зміну влади. Але тим не менше, я знаю, що 2009 чи 2010 ви теж балотувалися сильною Україною, балотувалися президенти, ви мали свою партію. Вас багато людей підтримали. Але як ви прокоментуєте то, що ви кинули народ, коли перейшли до продажної партії регіонів? От <ріст> скажіть, <ріст> <ріст> Просто советник, не отвечайте на вопрос. Вопрос для всех вообще, вас. Самое главное, вы сказали это вначале, Самое главное, экономика. А у нас экономика где? А, да. Экономика в подсоне лежит. Ответьте, пожалуйста. новые появились. Но, знаете, я не боюсь этого вопроса, о котором вы говорили. Я не боюсь. Разговор простой. Я не получил третий результат. Поддержка хорошо, но ты третий. Партия набрали какое-то количество депутатов. Пригласил Янукович. Говорит, Евросоюз, реформы, изменения. Можешь находиться в оппозиции пять лет, а я приглашаю во власть. И дело реформы. Ты же говорил все время о реформах. Приходи. Мы собрались. Сильная Украина отличается от партии регионов. Мы два съезда сидели и говорили между собой, идти не идти. В конце концов он сказал, даю в каждой области зам губернатора, даю определенное количество депутатов, чтобы вы могли реализовывать то, о чем говорили. Решили пойти. Я не прятался от каких-то реформ. Я сделал то, что должен делать каждый министр в своей отрасли. Думая о стране вперед, ты должен терять свой имидж, что хочешь делать, но тянуть страну за собой. Вы не услышите скандала коррупционного затигибка. Ни одного нигде. Ни в Нацбанке, ни в Минэкономике, ни в Минсоции. Потому что их не было. Потому что я себе руки поотрубаю, прежде чем потянусь с бюджета. Мои компании не обслуживают бюджет.

Я вам хлопчик завод. Я тут правильний Порошенко. Я хотів стати президентом і Ворошенко. був вашим представником. Так. Давав указання всьому руководству, тут якому тільки треба. Він ж вас підтримував, він і нам говорить: я, я кандидат, о, тось, я представник е, цього, ЄГІПКА. Сергій Леонід, чому всіх наклоняли тут за Порошенко? Хто? Хто наклоняв? Це точно не моє. <свист> це не ваше мене. Я воював. Ну я прийшов на вибор. Я втратив. Я програв і так далі. Ну, ви ж не думаєте, що я підіграю порашення? Чому я його зараз підтримую? Тому що мало часу. Любому адміністратору, любому президенту, треба дати шанс. І на перших етапах треба його підтримати. Всім я вважаю. Але це час дуже швидко пройде. Пройде буквально ще місяць, другий, і все, він вже відповідає за ситуацію. Тому я швидко набрав, я боюсь, так швидко можу і втратити. Зараз дії треба показувати. Я закажу відкрити, скажу в місто проїзд э, невигодий, у нас проїзд дуже тяжкий. Сюди роботи немає. Що, наприклад, мені приймати робити свої?